Много-много крема. Прям удовольствие. Прям идеальный. Камень. Крем как кофе-мока. Только там плитка. Все очень сливочное и шелковистое. Особенно розовое. Крем очень сливочный.
Я сделала целую вот эту большую чашечку крема. Думала, ну зачем так много сделала? В итоге осталось совсем чуть-чуть, я почти все схрумкала, засмаковала. Смотрите, какая вся. Ой, вкусно было, насладилась от души. Да, чуть-чуть глотаю, иначе никак. Но для меня это не критично. Мой организм никак не реагирует на эти микродозы, которые попадают. Раньше я слишком много ела, поэтому я сильно заболела. Сейчас совсем чуть-чуть, может быть. Все почти все